Всем привет, доделал я грунтозацепы. Вот, сейчас буду проводить испытания. Опять склон. Вот. В принципе, можно даже в лоб попробовать. Вот держит, конечно, вообще отлично. Сейчас буду смотреть. Блин, вообще пусто. Смотрите, я этого добился. Я даже близко не мог приблизиться к такой проходимости даже. Охренеть. Смотрите, не переворачивается ничего. Это я сейчас все движки не взял мощные. Но уже хватает. Аккумуляторы добавить. Блин, я доволен вообще.